У вас есть, но у вас нету этой земли. Считайте ну, конституцию. Нет. Слушайте, нету ни 12, 12 ни 10, 10 ничего нету. Все есть, только почитайте грамотная. конституцию, вы же малограмотный человек. при участии Лилии Ивановны, как член организации, обслуживающей кооперативно. Иночка, нету, нету. 21 нету. человек нашего... Коллектива уже забили колышки и пахают Хорошо. землю в черте города. Отлично, молодцы. И мы расскажем этот механизм. Ина, это нереально, нереально. Ну как ну, нереально? Везде Украине. Люди, люди уже ну, урожай Представляете, того не только я черты одна. города, черты города. Так это же от нас с вами зависит. Иночка, ну это не. Вы меня извините, все. Я ну, больше все, не могу. Написано, Спасибо. Что... ОСББ это Инна, не прибутковое. Еще один вопрос. Нет? Скажите, пожалуйста. А, если не успеваем до этого числа, прибыль, там, до 20, ничего, до 1 июля, даже берем. Если мы не успеваем, успеваем создать деньги, домовой комитет, комитет, да, комитет, комитет, да, комитет какой-то да, орган значит, в Значит, на этом же не заканчивается. Сейчас он проедет это самое. Нет, сначала домовой комитет, комитет микрорайона, а потом выходим дальше. Сейчас, Но по поведомлению, по одной общей платформе, человек задал, если мы все-таки ничего не успеваем, первого числа что будет дальше? Запомните, мы залишаемся быть громадянами. И все законы, которые... За мной не Я вот это, между прочим, один из людей, который, который получил землю вместе с нами. Сами ну, а пришли, полышки поставили, пахаем. И поставили это видома в черте города. Ну пока я не скажу. Ответьте, пожалуйста, на наш вопрос, на потому что нам еще да. далеко ехать. Да, да значит, а, это да, самое. Да, значит, мы залишим. Очень важно, парады. если мы не закончим, то есть не успеем, значит, знайте одно, что вы громадянин Украины, в першу чергу, а не фізична особа, И входите в права собственности. Значит, можете тоже самое. А людина. То же самое вы должны, можете будет ре ре реализовать и позже. То есть люди у нас так привыкли, что пока вожа не ударит под хвост, они не зашевелятся. И даже, но вы должны продолжать сюда же То есть все равно Чего меня ожидаете? не интересует. Значит, говорят, что нам тогда, если мы не самоорганизуемся, не поведаем, не поведомим искураду еще до слова. Ну да, вам действительно придут само... счета с конторы той вас которую вам навяжут. Вы же по-прежнему... Если не берите... мы не, виб... не выберем форму самоуправления, то тогда нам мискарада, Рада призначает э, керующую компанию с ее тарифами, с ее умовами, да, и мы должны туча... подкориться. Мы должны подкориться? Нет, нет, конечно, нет. Если, ну, если вас устроят там такие... Но вы запомните, да, если вы да, даже... Э, вас уболтают вас всего, на, э, скорее всего, на год, но вы потом через год не сможете с них тоже выйти. Вам просто надо будет потом ускорить этот процесс. Кто сказал, на каком основании они нам поставили первое число? Закон. Закон Конституция выше закона всегда. То да. есть у нас всегда права получается Да, И мало больше. того, а кто принял этот закон? А спросили ли у вас? Верховная Рада, которая создана, начала свою работу за три месяца до, до выхода закона про Верховную Раду. Депутатов, которые вы выбирали, не было представлено. Ну, Тут тогда судов вашей... не вылазить. Тут вот только суды. в судебном а в порядке. Суды? Нет, Реш, решение прямое. Пусть они на вас суд подают. Не ходите в суды. они на вас. А вы подготовите, заходите в суд. Да что такое суд? Покажи. Они будут действовать не тогда поодиночке. Они тогда будут, ну, если человек платит, другой не платит. Предъявляют в суд, пред, э, позов еще до снятия кошки в конкретной квартиры. Так. И так поодиночке они. Одного стрельнули, второго, третьего. Понимаете, в чем дело? вы понимаете, что вот когда. Чего люди боятся? зашевелятся. Согласитесь, тот слушай, что делать, но ну, это, это так всегда начинает работать. Но я еще, кроме того, что вот в этом процессе я очень психологию. Я, я уже вижу, где в каких да домах, да что да после чего не начали не актив, не активничать. Хотят, да. После чего начали активничать, когда беда пришла. И ни к одному человеку. Вот я же когда-то говорила: вот когда у нас а, ну у вас не было, вот парк малышка срезали. Я говорю: смотрите, я говорю, сейчас парк малышка, завтра будут стадионы, потом будут ваши собственные дома. У них не за что жить. Жить. Они поставлены, вот эти все, ну я не знаю, наем они, противники, они ждут, пока будут за, за счет вас кормиться. Потому что олигархи живут за счет ресурсов. Земля, недра и всего. Когда вы поймете, что вы в беде, в квартире вы поймете, что право на землю, которую эта женщина говорит, что не, вы, это ваше право. Вы как, вы как вы поведете себя. Мне точно не все говорили, не иметь права. Да мне, мне сейчас к нам пришла землевпорядник, она когда задавала вопросы вот вашей категории, а у нас вот этот ответ. Аня, а вот это у вас, а у нас вот этот ответ. Нет, ну это неправильно, это не может быть. Э, фонд державного майна не может быть властником. И я говорю, а где может быть информация про вильную земельную делянку? В Державном архиве, в Киевской и Минской ради Я говорю, а вы в курсе, что Киевская? Я говорю, а вот этот вариант, а там в Державном архиве вместо архив Киева. А в архиве нет. А, ну да, в архиве место Киева нема. А Киеврада рада, спалили. А сама в 2014 году. Машина сгорела с документами, которые вы вывезли. Поэтому, а еще, если вы знали, какое у нас колоссальное... А где победиты громада города Киева? Обойти? Ну, ну, в принципе, зарегистрировано, что... У меня есть документы. Вам надо все, ваша защита, это документы, которые можете пользоваться моими. Вам надо... У вас ответ. Киевская міська рада не зарегистрирована, засновников нема, статут не проходит, все... Регистрацию. Кто выносил решение? Подождите, а где засновники? Они... Вы, вы даже не представляете. Они сейчас они не знают, что с нами делать. Они только думают, что мы общались. Но мы сейчас посмотрим по первому числу.

Ну ви знаєте, все ви виходите на зв'язок. Я це все, що від мене залежало, це хожу... зробила. Ні, так. Записіду я все, що залежало, зробила. Тепер уже ваше завдання повідомлення. Як тільки повідомлення, воно вас захистить. Якщо не буде, а форми повідомлення є сьогодні, отримує <поцентрість> <свою> час. <чесну. поцентрість> <І, поцентрість> <і, поцентрість> а ви теж навернуть? <поцентрість> <Да? поцентрість> Які ще питання? <поцентрі> Дуже вам дякую за те, що ви <поцентрі> прийшли. Значити дома організовувати запити. Да, Всім завжди покажу. Я ще питання людей нікуди не подписують, нічого не Поки ви не що увидитеся. Ми будемо еще разкати. Но, но мы же ведь очень мы слабы в изучении документов. Мы, значит, Порой все готово есть, поведомление надо, и протокол проводить мы домовой комиссии. Да, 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 и но пока что в кого-то пройти по сказать, не да. смейте ничего. Не в случае чего, хоть ко мне нет, вот, обращайтесь в 20 ту квартиру. Нет, так уже если по квартирам что ходить, мы то мы только с той целью не говорить, что не мы подписывайтесь. Мы а давайте создавать домовой Так комиссии, вот, говорите. Вот, другая под... организация. А там же есть да другая я организация. Вижу, все там все сейчас Через тех, кто арендует квартиру, вам надо достучаться до собственного хозяина. Ну, вышло желанием, Где-то что вижу. Все, все, потихоньку разбились и все послушали. У вас никто, там, не давал. До там, комитет, вам дальше. надо просто оформить документы. А дальше, но чтобы люди знали, куда спасибо. вы идете, что, что хотите. Вот так. вам спасибо Доброе. большое. Да, все, спасибо да. и вам спасибо большое. большое. Да. Ну, да? Да, да, большое. Большое. да, Боже, спасибо. да, да, да. То, спасибо.